среди старых кварталов нас ищут копы. Это каменный город, где все по дефолту. Наш звук называй самым низкочастотным. Тут в приоритете снести твою голову. Ненавидят соседи нас, пока на бедах зашкаливает приторный бас. Это принципиально, нету времени спать. Звуки в воздух летят только здесь и сейчас. Не перебивай, не перебивай. Пусть стены дрожат и трещат по швам. Это back in the days, да тебе в самый раз. Нас ненавидят копы, значит мы наваливаем бас. Копы так не любят нас. Не любят нас. Мы наваливаем бас. Копы так не любят нас. Так не любят нас. Мы никому не даем спать. Мы наваливаем на щит. В ушах у копов трещит. Это вкусно, как для укропа борщи. Это быстро, как для блогера 3G. Это слишком высоко, как для гнома G. Где жить? Не кидай нас на этажи. Мы спасение для лузера, как будто бы джин. Это крэпс, это крэпс. Мы растем. У нас тут снова дожди. Копы так не любят нас. Не любят нас. Под ногами ломаем паркет, пока к нам копы ломятся в дверь. Здесь самый-самый темный свет фонарей. Здесь самый-самый громкий звук для людей. Для людей. Мало места, мне нужен воздух и бас, чтобы подорвать все как последний раз. Здесь не видно глаз, здесь не видно глаз. Нас ненавидят копы, значит мы наваливаем бас. Копы так не любят нас. Мы наваливаем бас. Копы так не любят нас. Так не любят нас. Мы наваливаем бас. Это просто кадрик или читка? Да давайте почитаем раз. Нам нужна электрогрель, чтобы сдуло ветром дверь. Нам не нужен доктор Дре, дайте нам лил помпадрек. Бошку тебе вкрутил саморез. Без пятки ты хил, будто бы Ахиллес. Все далеко не горы, с тебе не быть на горе. А мы так высоко, будто бы Эверест. Все хрупки такой, как гипсокартон. На тебя накинулся тип с топором. Тебя посадят на полки, если ты баловол. Гип, это ж мип, это твой потолок. Баримонту, баримаримонту, баримонту, баримаримонту, баримонту, баримаримонту, каждому в дом. Баримонту, баримонту, баримаримонту, баримонту, баримаримонту, баримонту, баримаримонту, каждому в дом. Баримонту. Руку молоток, руку молоток, тебе не поможет пеноблок, пеноблок, йо. Ты же видишь, мы тут наломали дров, наломали дров. Здесь теперь у каждого дома паримонту. Я не курю, но ношу с собой конфеты рондо. Всех гастарбайтеров покрасили блонду. Или Эминем, тогда давай иди работай. Потерял набор головок, дарим одному на мотору, перевезем этот твой номер, слышь. Если кто стёрся, просто бей. Руки саморез, будто ты диджей. Но мне надо супер-дей, дабы собрать диджей. Мне не надо твой номер, ты сама мне позвонишь. Я готовлю контрольный, когда ты мне наготовишь. Весь мой день это встречи, весь твой день это вещи. Весь твой день это вечер, весь твой день это вельчик. Я меняю костюмы, дую типа муссоны. И летаю повсюду, все ради музона. Я не в себе, два колеса, одно тебе, другое мне. Велосипед, давай висеть, у нас все есть. Два колеса, одно тебе, другое мне. Велосипед.
велосипед. Давай висеть, ну давай висеть. Среди всех иномарок ты мое украшение. Я тебе не подарок, у тебя не день рождения. Не намедленно, у нас лоурайд, моя бэйби, бомба любит взрывать. Чики-пики дела, в танце трутся наши тела. Парней нам не спится, я даже не помню, где этот бит взял. Давай двигаться как ниндзя, кстати, тебе надо ходить зал, чтобы добиться. Ты не понимаешь, как от меня отойти, я же тебе не Джек Дэниелс. В голове до сих пор играет клубный тип, мы давно так не джемились. А давай будем джемиться после того, как поженимся. А давай будем джемиться после того, как поженимся. Все, что тебе нужно сейчас, это деньги. Все, что мне нужно сейчас, это день. Да ты как ни крути, но мы летаем по встречной. Топим педали навстречу судьбе. Ты такая номинированная на успех. И мы будто на ракете поднимаемся вверх. Мой каждый день это как новый фильм. Твой каждый день это погоня за ним. Два колеса, велосипед. Топим педалями только наверх. У нас все есть, абонемент. Мы будто на ракете поднимаемся вверх. Два колеса, велосипед. Топим педалями только наверх. У нас все есть абонемент. Мы будто на ракете поднимаемся вверх. Я на себе два колеса, одна тебе, другая мне. Велосипед, давай висеть. У нас все есть два колеса, одна тебе, другая мне. Велосипед, давай висеть. Ну давай висеть. Да дядя, не кипишуй ты. Сейчас мы влетим на нормальный движ, все будет. Подружане будут, все дела будет. Все будет пушка, отвечаю. Сейчас именно ворвемся, дядя, там такой движ, казино такое нормальное, все будет в Эриван-де-фу. Отвечаю. Да ладно, что ты? Во, я же Аврил позвонит. Аврил? Алло, да. Шо? Да ну, дядя, что ты так исполняешь? Зачем ты меня так подставляешь? Мы с пацанами тупо не первый круг, не первый день колесим, а ты мне такое заряжаешь, что ничего не будет. Ты перезвонишь? Отвечаешь? Все, жду. Сейчас он перезвонит. Ну, сейчас он позвонит. Он всегда перезванивает. Отвечаю. Ладно, давайте я прозвоню другой движ. Она меня бранит, потому что похож на кота. Вечерами по городу любя меня катает. Мы набираем скорость, чтобы было быстрее. Я беру трехколесный, чтобы ты была с ней. И мы катим, ты и твоя подруга. Через черный вход обходим очередь у клуба. Бомба, меня волнует только твои формы. Вот это да, мама, папа, я не буду ночевать дома. У меня все ок, миллион знакомых, что не знает закон. Я не ухожу, но пока-пока. А ты липнешь ко мне, как бабл-гам. Я в твоем Ауди, и ты таешь на мне, как баунти. Я тайну тебе как баунти. Ну давай висеть. Не гони.